Всем привет! Совсем недавно компания Dark Project совместно с компанией Akka сделали коллаборацию, результатом которой стала серия клавиатур 5075 и 5087. Сегодня у меня в руках Akka Dark Project 5075 в фиолетовом цвете. Поехали! Традиционная дискотека подошла к концу, и это значит, что пора приступать к распаковке. Снимаем верхний слой и попадаем к основной коробке, на которой стильно и минималистично обозначены обе стороны данной коллаборации. Коробка, я бы сказал, довольно нетипичная для продуктов от Dark Project. Обычно коробка намного плотнее и качественнее. Открываем коробку. Сразу нас встречает руководство пользователя, в котором много полезной информации о горячих клавишах. Далее идет сама клавиатура. На первый взгляд выглядит очень интересно. По весу не тяжелая, 930 грамм. С обратной стороны двухуровневые прорезиненные ножки и логотипы обеих компаний. Продолжаем с комплектацией, тут стильный гарантийный талон с одной и с другой стороны. Все остальное достаем из вот этой черной коробочки. USB на Type-C провод из довольно толстой и приятной на ощупь резины. 5 сменных гемс сапфир свечей. Кейкап и свитчпуллер представлены двумя отдельными устройствами с фирменными гравировками. Для тех, кому дизайн клавиш не зашел, есть сменные кейкапы на Shift, Caps Lock, Пробел и Escape. Все кейкапы выполнены по технологии двойного литья из ПБТ пластика. 4 резиновых запасных гаскета, ведь клавиатура у нас Gasket Mount. На этом все, переходим к обзору. С комплектацией разобрались, давайте же посмотрим, что из себя представляет эта клавиатура. Начнем с кейкапов. Я впервые сталкиваюсь с CSA профайлом. В принципе, вполне удобно, но первое время может быть непривычно. Более того, за счет скругленных граней вид данных кейкапов нравится мне намного больше, чем те, которые стоят в моей основной клавиатуре. Из-за того, что это PBT пластик, кейкапы совсем не просвечивают символы, и хоть я и обладаю навыком слепой печати, мне подсветки символов в клавиатуре не хватает. Но это субъективно. Более того, подсветка мне здесь не показалась сильно яркой, из-за чего вечером клавиатура выглядит вот так. Как будто бы хотелось, что либо символы просвечивались, либо подсветка была поярче, и тогда стилек был бы поинтереснее. И обозревая данную клавиатуру, наверное, невозможно не заметить, что у нее довольно интересный дизайн. Я бы сказал, что он довольно дерзкий, геймерский, и я думаю, что он наверняка найдет своего любителя. Есть белые, они выглядят вот так, и вот в темных цветах выглядят вот так. По моему мнению, очень даже неплохо, но, пожалуй, в белых цветах мне нравится побольше. Перейдем к свечам, или же переключателям. Стоит начать с того, что в разных расцветках стоят разные свечи. Если вы возьмете такую клавиатуру в белом цвете, там будут стоять Silent свечи от Akka. А если возьмете такую клавиатуру в темном цвете, как у меня, то тут будут стоять GEMS свечи от Dark Project. Я уже более года использую свечи GEMS, которые произвели Dark Project, Red Square и весь вот этот концерн, и никаких вопросов к данным свечам у меня нет. Более того, я тестировал уже не одну клавиатуру на данных свечах, и все было прекрасно. Поэтому не порекомендовать эти свечи я не могу. Единственное, что если вы хотите клавиатуру потише или не хотите сильно шуметь, когда рядом ваши близкие, или просто не любите шумные клавиатуры, то, возможно, стоит рассмотреть клавиатуру на Silent свечах. Тогда вам нужно посмотреть белую версию. В данной клавиатуре поддерживается технология Hot Swap. Слоты для хотсвапа тут 5-пиновые, поэтому если вам не нравится GEMS Sapphire, вы можете их спокойненько убрать и поставить любые другие свечи, хоть 3-пиновые, хоть 5-пиновые, любые на ваш вкус. Но, думаю, особой нужды в этом нет, потому что GEMS Sapphire более чем качественные и хорошие свечи. Плавно переходя к строению клавиатуры, сразу хочу сказать, что тут стоит многими полюбившийся и уверенно набирающий популярность Gasket Mount. Если мы будем рассматривать сегмент среднебюджетных и высокобюджетных клавиатур, скорее всего там будет Gasket Mount. Потому что эта технология зарекомендовала себя тем, что вы получаете отличные тактильные ощущения от печатания и прекрасный звук. Плейт внутри клавиатуры выполнен из гибкого поликарбоната с флекскатами, как уже полюбили делать Dark Project. Большинство их плейтов идут с флекскатами, которые дают дополнительный флекс клавиатуре. А вот так, если что, выглядит клавиатура в разрезе. Это не совсем та клавиатура, что в коллаборации, но это оригинальная клавиатура Akka 5075B+. Вроде как структурных изменений в данной клавиатуре нет, поэтому вот как она выглядит в разрезе. Давайте перейдем к нюансам, которые мне показались странными в ходе эксплуатации данной клавиатуры. Главным нюансом для данной клавиатуры является, пожалуй, то, что она по сути должна быть беспроводная. Ведь оригинальная Akka 5075B+, которая является
основой для этой коллаборации является беспроводной клавиатурой. Более того, в данной версии есть и место для ресивера, и переключение режимов, по сути, между радиоканалом и Bluetooth, но в этой клавиатуре это переключение между Windows, еще раз, Windows и Mac. С одной стороны, здесь, конечно, хотелось бы увидеть беспровод, но мы поговорим о цене чуть позже, и у вас все станет на места. Вторым нюансом я бы здесь поставил то, что тут есть некоторые моменты подсветочные, которые являются, по моему мнению, сомнительными. Первый момент — это то, что здесь всегда Always On лампочка, которая сигнализирует о режиме подключения к Windows или к Mac. Если к Mac зеленая, если к Windows голубая. И она всегда светится. Как ее выключить, я не разобрался. А второй нюанс касательно подсветки заключается в том, что здесь боковые панели всегда находятся в RGB режиме, и вы попросту не можете переключить их в какой-нибудь один цвет, чтобы они просто светились беленьким, например. Может быть и можно, но я, по крайней мере, не разобрался. Покопался в драйверах, покопался в горячих клавишах и не нашел. Если вы разобрались, обязательно напишите в комментарии. Если что, в оригинале AK 5075B+, это настраивается и в драйверах, но здесь такой кнопки попросту нет. Также у этой клавиатуры есть драйвера, но я бы сказал, что сделаны они не супер качественно. Во-первых, есть моменты, которые непонятно как переведены, а во-вторых, какой-то функционал немного непонятно как работает. Но, опять же, это первая версия этих драйверов, и думаю, что как и с драйверами от I.O. и некоторыми другими драйверами от компании Dark Project Red Square, драйвера будут допиливаться и со временем станут получше. В принципе, все необходимое, что нужно сделать, переназначить клавиши, настроить подсветку, кроме боковых панелей, все это там можно сделать. Давайте перейдем к подведению итогов и рассмотрению цены. Так вот, рекомендованная розничная цена данной клавиатуры составляет 8500 рублей. Хотя и тайпинг совсем неплох, он будет в конце видео, а дизайн наверняка найдет своего любителя, думаю, что цена немного великовата. Во-первых, возьмем во внимание тот момент, что примерно за эти же деньги можно взять 5075B+, оригинальную клавиатуру от ACCO. И цена вроде бы такая же, но вы получаете беспроводной режим, который в некоторых сценариях использования может быть гораздо удобнее, чем проводной. Но спешу вас остановить от резких выводов. В данный момент клавиатура стоит всего 6800 рублей. И за такие деньги, в принципе, она является более приемлемым вариантом. Вы за 6800 получаете полностью русифицированную клавиатуру, которая является лимиткой от русского производителя, с очень даже неплохими свечами и тайпингом и с интересным дизайном. Да, наверное, не для каждого, но если вам такой дизайн по вкусу, почему нет? И опять же, если сравнивать ее с конкурентами на рынке, то в NVIDIA и в DNS, наверное, за эти деньги ничего интереснее нет. А если смотреть оригинальную клавиатуру ACCO, которая была прототипом для этой коллаборации, она стоит на 50% дороже. Да, там есть беспровод, но на 50% дороже. Если у вас есть желание и время подождать клавиатуру с Алиэкспресса, там есть варианты поинтереснее. За эти деньги даже может быть чуть-чуть подешевле. Но здесь и сейчас от русского производителя и с русской гарантией, я думаю, что ничего интереснее нет. А если ты думаешь, что есть что-то поинтереснее, обязательно напиши в комментариях. Мне будет интересно ознакомиться. А прежде чем мы с тобой попрощаемся и ты услышишь тайпинг данной клавиатуры, хотел бы тебе напомнить о 4 «если». Если тебе понравилось данное видео, прошу поставить лайк. Если у тебя остались какие-то вопросы, обязательно пиши комментарий. Если ты хочешь не пропускать новинки из мира компьютерной периферии, подписывайся на мой канал. И если хочешь пообщаться с ребятами касательно мышек, девайсов, клавиатур, своих сетапов, поделиться чем-нибудь, обязательно переходи в наш телеграм-чатик. Там можно пообщаться с ребятами, задать свои вопросы и получить на них ответы. На этом у меня все. Большое спасибо тебе за просмотр. И прощаемся, но ненадолго. Тайпинг.